Добрый день, ребята! На этой неделе мы работаем над гитарными песнями, над созданием аранжировки. И рассмотрим такой элемент, как динамика. Мы уже об этом говорили на уроках, но кто был, повторится, кто не был, изучит заново. Дома вы должны будете сделать фрагмент аранжировки, используя динамику. Я покажу на примере ветер перемен, вы можете на любой песне. Итак, у нас три момента динамических. Это изменение громкости, то есть то тише, то громче, фортепиано. Второе – это изменение скорости, замедление, ускорение. И третье – это паузы. Паузы в аккомпанементе, когда голос поет без гитары. Вот. Но эти три момента должны быть оправданы. То есть нужно сделать там, где они просятся к этому. Сейчас я вам просто покажу элементы, а вы послушайте. Конечно, это мое видение. У вас может быть другая концепция песни. Вы можете выделить какие-то отдельные моменты, другие, не которые я выделяю. Но они должны быть смысловую нагрузку нести. Послушайте. Допустим, обычно динамика изменения громкости происходит как? Ближе к припеву громкость у нас увеличивается, да? А в завершении припева, ближе к куплету, громкость уменьшается. Ну, допустим, вот так вот мы сделаем. Руша надежды и внушая страх, кружат ветра, сотни лет, и день, и ночь вращается, карусель, земля. Сотни лет, все в жизни возвращается на круги своя. То есть что я сделала? Я увеличила, да, громкость к припеву, потом замедлила, громкость уменьшила. Сейчас покажу замедление. Конечно, оно здесь было, но сейчас я прям акцент сделаю на этом. Вот послушайте. Круша надежды и внушая страх, кружат ветра. Я замедляюсь. Кружат ветра. Я замедлилась, слышите? Сотни лет, и день, и ночь вращается. Ускоряюсь. Карусель, земля. Сотни лет, все в жизни возвращается на круги своя. Дальше я ускоряюсь. Но есть на свете ветер перемен. Он прилетит, прогнав ветра измен. Ну и так далее. Ну и понятно, да? То есть мы делаем когда ускорение, когда замедление. Обычно замедление делается в финале песни, да, еще. Вот. И паузы. Допустим, вот, смотрите. Так. Сейчас сделаем. Сотни лет, и день, и ночь вращается, карусель, земля. Сотни лет, все в жизни возвращается на круги своя. Вот, то есть, что я сделала? Я спела почти в тишине. Единственное, что я чуть-чуть там маленько себе помогла, буквально один звучок сделала на гитаре, чтобы попасть интонационно. Иногда можно вообще без гитары как бы это сделать. Вот, поэтому ваша задача поработать над любым куплетом и припевом в таком формате. Жду от вас фрагмента видеозаписи. Удачи!